Посторонний звук при низкой скорости. Вот смотрите, ребят, бывает такое. Летом стоите в пробке с открытым окном и непонятно, что громыхает. А может быть элементарное. Потому что были случаи, когда 200-ка проезжала, там колпак такой, он прям забивается. То есть надо колесо снимать, и на ступицу ставится колпак такой металлический. Внутри стоит привод. То есть он гайкой закручивается и шплинтом фиксируется. Был случай, когда также при медленной скорости этот шплинт, он прям реально такой сильно звук издавал. Не шплинт, а там как коронка такая, по-моему, стояла. Короче, или коронка, или шплинт, уже точно не помню. И вот прям вот так вот колесо крутите, и прям бум-бум-бум слышно было. Поэтому имейте это в виду. Такие ситуации бывают.